Но надо создать так работу, чтобы она приковывала внимание. Во все времена существовал формат, в который художника волей-неволей, в принципе, или заставляли, или предлагали ему работать. Или религиозный формат, то есть заказчик, кап-формат, соцформат, социскусство. пытаться не, не заигрывать с властью и пытаться, то есть заниматься самоанализом, самоизучением, очень хорошее место, где можно погрузиться вот в творческий процесс. Но среди этого всего, в общем-то, ну, есть действительно жемчужины, есть мастера и есть работы, которые ну, реально очень интересные.